Всем привет дорогие друзья Сегодня у нас будет Очередной Краш тест Сегодня у нас Toyota Land Cruiser Prado огромная машинка. Чего про нее еще можно сказать? На ней ездят тоже такие авторитетные люди. Сегодня мы его поразбиваем. Карту я уже более-менее изучил. И вот сегодня также поскидываем его. Выглядит, конечно, неплохо. Сейчас посмотрим на его повреждения. Вот так. Давайте начнем, он, как всегда, первый спуск на самого высокого места. Так, куда бы нам упасть? В ту сторону или в ту. Давайте в ту. Так. Поехали. ого го На подвесочку он упал первый раз, прям так все мягко прошло. Ну ему оград пофиг. Он чуть не спокойно проезжает. Рвет он прям с места вообще отлично. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, давайте посмотрим на повреждения. Ну, в принципе... Перед хлам. Так, что у нас тут задом? Фары, как вы видите, они разбиваются, но они остаются такими же рисованными просто чисто вылетают и все прозрачно а так крыша поднялась прям так вот у нас фар разбил а, прям пойми какого цвета праздник сейчас пробуем скинуть его давай что-то не очень хочет чтобы мы его скидывали сюда так, давай, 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 ну еще. не хочется этой горы падать, короче. Мы его заставим. На подвеску, на подвеску. Все идет. Давай, поток. Только не в дерево. А, я ничего не видел. Короче, что-то не очень он упал. Перефиг всегда. Сейчас мы попытаемся опять чуть-чуть только с другого места скинуть прадик. Ричнего у нас уже дерево. Сейчас должен только не вылететь через переднее стекло. Ой, ой ой Вот сейчас, вот сейчас вообще нормально пошел. Ой, ой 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 Сильно, сильно. Давай, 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 давай. Ну, как всегда, на зло машины у нас нету внизу, хотя транспортный поток трафика я поставил на максимум. Ой-ой-ой, короче, тут двигло, сместилось уже вниз. Выгнулось. Ну крыша прям просто радует. Прям помялся. Отлично прям. Фар говорю, они не, не очень разбиваются. Ну как они разбились вроде бы, но что-то им не то не нравится. Так вот у нас черный такой праздник грязный мощный с моего Это только не деревья. крыша просто вообще радует текстуру задевает багажник вообще прям нормально взял Ой, -ой, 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 ой багажник да. Багажник в этот раз, короче, у нас отхватил по полной. Ну вот вы сами видите, машинка прям мощная, как она скорость быстро набирает. Воу -воу. Мощная, короче. Так вот у нас тут новый спуск, он такой прям небольшой. Сейчас попытаемся съехать прямо вниз, вон там машинки едут. Надеюсь у нас получится. Давай, давай. Блин, ну -мо, ну текстуры. Куда а -а -а -а. я тут врезался? Вот, ага. вы видели да как я прям вот летел снести их всех а -а -а. но повреждение меня радует прям этой машины прям вот хорошие только сейчас мы разгонимся главное не споймать текстуры А, Ну что ж, давайте перейдем на другую гору. Так вот, мы, короче, перебрались все на другую гору. Гору, гору, город. Хотел сказать, что... А, конец карты, короче. Ну, сейчас посмотрим, что у нас получится. Ой, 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 сколько там машин. Только текстуры бы не помешали, и нам бы долететь до туда. Ага. Долетели мы, конечно, до туда. Ну, вот. ничего, мы сейчас, короче, вот так сделаем и отсюда просто таксисты снесли ой -ой -ой -ой, ой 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 сильно просто мы разбили зад просто да тут вообще одна фара короче вниз другая нормальная ну и крыша как всегда у нас прям помятая ну что ж, друзья, на сегодня это будет последний спуск. Спуск будет, ну как спуск, падение в городе, самого высокого здания. Сейчас мы его скинем отсюда. Вот. Сейчас попробуем проехать в кружок. Может он? Да, он сможет. Так, ну что ж, давайте скинем его. Думаю, повреждение... Так, нам еще надо было упасть вот все зависит от падения на как упаду. Ой, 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 ой. -ой. Так, давайте отсюда выйдем. Ага, мы отсюда не выйдем. Ну, короче, вот, вот такая лепешка у нас получилась на капоте. Зад даже не пострадал он весь целый просится ага, на волю а, ну что ж моделька меня очень порадовала в принципе сделано неплохо на повреждения да и так выглядит тоже <coughs> нормально пишите в комментариях на какие машины вы хотите чтобы я сделал краш тесты буду делать. Подписывайтесь, ставьте лайки, короче. Спасибо всем за просмотр. Подпиздим под конец мента. <laughs> Опа. Нет, нет. А -а -а. Ладно, все, короче, всем спасибо за просмотр. Пока.